Высота печи 61 сантиметр, ширина печи 47 сантиметров, глубина печи 42 сантиметра, вес печи 96 килограмм, мощность печи 10 киловатт, что позволяет ей отапливать площадь до 100 метров квадратных. Диаметр дымоотводящего патрубка 120 мм. Материал печи серый чугун СЧ-20. Большое стекло 29 сантиметров на 21 сантиметр. Как всегда, удобная большая ручка. Вот такая интересная регулировка с винтовым механизмом. Вторичная подача воздуха. И вот здесь сверху справа расположена первичная. Основной приток воздуха будет осуществляться в данную модель сверху, а не снизу, несмотря на то, что тут есть колосник. Боковые стенки, они двойные. И именно там расположен дожиг дымовых газов. Система сделана очень грамотно, и она будет работать. Этот камин действительно можно без проблем поставить на дачу и не переживать за его работоспособность. Прям здоровский вариант.